Доброго ранку. Много багато новин. і футбол прокоментую Лігу чемпіонів вчора, сьогодні і Кубок України Що поїхали? Ну і новості важные вообще. Так, ну начну з того, що починалось ПСВ Сен-Джуас. У Сен-Жиуас одна з самых команд Бельгії До... Второй мировой войны, там 12 градные чемпионы Бельгии. Потом был у них занепад. Сейчас к ним пришел этот шоу с Брайтона, владелец букмекерских компаний, покер, игрок, игрок покер. И он их развивает, Брайтон, сен -Уас, и еще, по-моему, одну команду, он уже у него три команды. Как проект совместный. Ну, то есть игроки, которые не приходят в основу Брайтона, переходят в сен -Жуаз. Там большая ставка идет на на аргентинцев довольно-таки высокого уровня. Они в том сезоне играли, по-моему, в Лиге Европы или конференции. Весьма неплохо проходили групповой турнир. И в этом сезоне они уже в Лиге Чемпионов. Ну, порадовала команда. Я не ожидал от них такой зрелой игры. ПСВ у себя дома и заполненные трибуны. Хорошая команда, силовая такая, молодая. Ну, они, правда, продали там пару игроков дорого, но они не должны так были проигрывать разгромно с жуасу Пенальти не обязательно в начале. Но он не увидел игрока, который врывался в штрафную. Потом ПСВ свои не забивал. Два или три момента были убойные. А сен забивал. И логичная победа 1-3. Вот так делать прогнозы. Бенфика Карабах. Ну, Карабах по поздравляю, карабахцев. Не знаю, карабахчане, как вас там правильно называть. Ну, молодцы. Этот тренер, он там 180 лет, Гурбан, Гурбанов, по-моему, тренирует. Этот Карабах, наш этот э, Кощук э, принес победу первую в Лиге чемпионов в отборе Карабаху. Ну, в группе, это не в отборе, а в группе. Это знаменитая события, поэтому Карабах у меня будет сегодня на заставке. Кощук это чемпион мира среди молодежи. Это когда в Польше выиграли чемпионат мира. И видите, он тут никому не нужен был, а в Карабахе себя нашел и сейчас в Лиге чемпионов пылит. Ну, Карабах это команда, они там, ну, состав я открою. Они, ну, Кахайский, Поляк на воротах, Силва, Медина, Бикальо, Янкович, Зубир, Боржес, Андраде, Дуран Маркес. Ну, и два было в начале, в старте. Джафар Кулиев и Мустафа Заде. Это дошел сборник. То есть, это команда по принципу Шахтера. И на замены выходили тоже иностранцы. Ну, молодцы, молодцы. Это не умаляет достоинства. Просто молодцы. Э, нашему Трубину закинули. При том, что он еще и спас пару раз Трубин. Опять же, много ошибок через вот этих шестерок, опорные зоны, очень много. Во всех командах, во всех. Судаков вышел бодренько. По-моему, две голевых даже были. По-моему, он угол выпадал. Потом отдал шикарную передачу на Павлидиса. Ну, Судаков молодец был, но... Я даже не ожидал. 2-0, я думаю, ну, как всегда, правильно сказал, я гуру, я самый умный. Ага, Карабах думал по-другому. Забил красивый гол, потом в обратку Леандру Андрадес подъем отдал, Оскок. Молодец, красавчик. А потом Дуран Маркес этот, он там тягал э, защиту Бенфики. Защита Бенфики не алло была вчера. И они сменили тренера. Да, вчера подал, уволен тренер этот. И будет э, тренировать и кто? Э, этот, как его, господи, уже старею. Сейчас, секундочку. Мауриньо, Мауриньо, господи. Но это может быть эпоха, потому что э, Судаков приходил под того тренера. А будет ли его Мауриньо сайте? Судаков не формата Мауриньо игрок. Ну, он, он, он его заставит много бегать. Может, Судаков ходит в центре поля. Ходит, ну не, надо бегать. Отбора у такого нету, как и не было. Это хуйня. хуйня. Выпью чай за ваше здоровье. Азербайджанский. Вот, бачите, не, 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 не вру. Айзер чай. У меня в крови есть бабушка с Турции. Не знаю, откуда ее привезли. Это, мне нравится это все. Айзер чай. С щебрецом, обожаю. Так, так что у меня сегодня будет этот. И мне, кстати, с азербайджанцами я в Одессе работал. И на азербайджанца мне с ним было комфортно. Нормальный хопис. Да. Так, э -э и по понятиям, воевал за азербайджан. И бизнесмен неплохой. И контрабандист. <клышко> так. Так, этот матч. Молодцы. Ай, Зей Баржан. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Так. Эльмар его звали. И зовут. Надеюсь, он жив. А сына его звали Фахри. Такой <coughs> чумазый, чумазый, кучерявый. Я говорю на него, ты Маугли. <coughs> так. Они такие договорные, и с ними можно договариваться, они не быкуют. Не эмоциональные, мудрые. Вот мне поэтому с этими баржанцами легко было. Так, Реал, Мадрид, Марсель. Ну, тут было два пенальти. Второй пенальти вообще такой, мне кажется, левоватый был. Ну, поставили. А целом Марсель неплохо смотрелся. Тимати Виа могли пару раз забить, поэтому и Карвахаль получил красную по делу. Не надо бодаться. Ну, ты же капитан команды, ну... Ювентус Баруся. Ну, тут была перестрелка. Юдис красиво забил. Ну, Кари Адееме. Э, мяча. Ну, в общем, Баруся вела 4-2 в самом конце. На, на 95-й минуте было 4-2, представьте. Вот что такое сейчас матч вот эти после 90-й минуты? 90 по 98 Пропускает по 2-3 по мяча. Ну и Вахович взял игру в свои руки. И Уайт Келли э, спас команду. Видите, у... я думал, Тудор будет играть от обороны, он, был, он же центральный защитник был. И Волнаре сопорник. Э, чистильщик. Ну, а видите, играет в открытый футбол. Ну, Ювентус отскочил. Тоттенхэм, Вильяреал, колхозники обыграли Вильяреал. Там вместо Леви пришел индус какой-то править. Я его фамилию не выговорю. Вунхан, Бардахан, Матхан. Ну, мы теряем его Англию. А там одни Бардаханы станут. Э, евреи, петушки. Ну, халяву пропустили. Там вот этот дурачок э, вратарь. Ну, ну, зачем вот джуниор? Ну, взял под мышкой и вкинул себе в ворота мяч. Потом, в принципе, и Таттенхем особо ничего не показывал. Ну, и Виля Реал. В самом конце надо было красную давать карточку э, к самому этому Денвену, Красная в чистом виде. Вот видите, и вар, и там. И много было, знаете еще чего? Один падает, э, ну, на, на руки облокачиваются, им прострел идет, попадает в руку, мяч дают, понимаете. А другой матч идет прострел, рука вот так вот даже еще не упала, мяч ну, изменяет полет и ничего не дают. Ну, судят, как хотят. Даже с Варом. Вар это все равно хорошо, но Вандервен, он должен был удаляться. Красная карточка. Тоттенхэму подсуживали. Так. Атлетик Арсенал. Первый матч был. Ну, они там... Атлетик не взлетел. Много игроков Атлетика сидели на, на бане. Я не знаю, травмированы или нет и брат этот Уильямс. И, ну, арсенал защитки, они гармоничны. На контратаке сначала Мартинелли убежал, все сделал он. Даже не Тросара он, потому что он сложный мяч обработал. А потом Тросар еще почистил срафную и 2-0. Ну, так играет Арсенал. Не ярко, спокойно забирает свои очки и все. Самая лучшая опорная зона в мире сейчас и защита это Арсенал. Опорники Арсенала у Артета играют как часики. Как говорил мой товарищ, как писечка. Так. Ну, вчера, видите, Карабах дрюхнул всех. Я за них искренне рад, потому что азербайджанцы давно ну, не добывались никаких успехов. Но они уже давно стучали. Они в Европе неплохо. И Байрам там разбирались с Ливеркруза на лучшие годы. Карабах уже шел методично, планомерно к своему. Так. Олимпиакос, Пафос. ну я буду болеть за Пафос. Э -э, сложный матч будет. Но я думаю, Пафосу по зубам ничейку слабать. Славия будет глимт. Ну, рубка будет, рубка однозначно. Э -э, я думаю, что. <клышь> будет Глимпт, не сыграет минимум, если не выиграет. Норвежцы, которые играют как Барселона. Бавария Челси. Оооо, манчит ура. Ну, будет битва, что тут сказать. Ну, ближе такой равный счет. Ничья. ПСЖ Таланта. Я думаю, ПСЖ выиграет у Таланта. Даже вот этой резвой, которая 4-1 бахнула только в серии А. Там, кстати, Луис Энрике сейчас стал садиться на самую верхнюю трибуну, смотреть посредине матч. Он говорит, мне так лучше видно. И я так, я, я любил как Бесков. Подниматься вверх и смотреть. Внизу тренер ничего не видит. Я считаю, что главный тренер должен сидеть наверху. И ассистенту давать указания по мобилке, что делать, как отрегулировать. Если главному тренеру нечего делать на скамейке запасных. И Энрике, браво, браво чтобы рука побыстрее зажила. На велосипеде, на ровере и катайтесь аккуратно. По-украински весопед. Че ровер? А ну ровер. Реклама зерчая. За поддержку будет дячность в описе Реклама не на правах рекламы. Просто пью. С медом. Так, Аякс Интер. Да я думаю, Интер злой, они сегодня Аякс чухнут, выиграют 2-1 на выезде, а то может и третий. Аякс уже давно такой, не то пальто. Ливерпуль, Атлетика, Мадрид. О -о -о. Ну, понятно, что Атлетика закроется от обороны, Ливерпуль сейчас не алло. 5 или 6 матчей 1-0 на 93-й минуте, то есть пенальти. Ну, будет битва. Мало мечей будет забито, это стопудо. Потому что Симеон это ж, ну, фанаты двух опорников и пять защитников. Так, ну и завтра будет Лига Чемпионов, я ее прокомментирую завтра. Так, новости. Там вот этот, который стал вместо Леви, он Винай, Вен Катешаму, господи. Да, он там сейчас уже с этих всех. И индусы, прем'єр-министри Британии доправились. Уизен Рике. Я часто бачу, как тренеры в регбі так роблять, чтобы оценить игру с іншого ракурсу. Тож я подумал, чому бы мені не спробовать. Правильное решение. Хоть люблю людей неординарных. Начинается чемпионат мира Ю-20. Я в скаутинге был почти 11 лет, и Ю-20 это ярмарка была талантов мировых, топ уровня. И это самый престижный турнир, но не меньше, чем Кубок Мира среди взрослых. И на этот турнир наша сборная Украины пробилась, и наши дебильные клубы украинские не отпускают туда игроков. И не отпускают таких, как Степанов с Нюрберга либо Попов с Эмполи. Вы бы могли этих пацанов подороже продать, они себя там могут показать и ярко. Они могут с чемпионата мира молодежного уехать за 20-30 миллионов. Кто не отпустил вот этого Михавку, Зинамакиев и других игроков сборной Украины, вы дебилы конченые. Дебилы конченые. Все. Услышали меня? Вместо того, чтобы слепить нормальную сборную на Ю-20, и показать свой уровень, и у нас еще глава УАФ и, и этот, Андрюша Шевченко номер Мерсерд тоже такой же самый Кинчон Ир вспомнил про себя как жил на Сан Ансира возле, ну, возле стадиона отель так был ну километр там получается комнаты стоят только сдают одна комната вместе с маленькой кухонькой и я купил на, прямо на поле, там, на дома, в центральной площади их. Там за дома магазинчик продает футболки фирменные, но ну, не паля а фирменные. И я купил на поле Сенсиньо, 24 номер. Приехал на, ну, в район Сансира, это такой гетто на северо-западе э, Милана. И я делал э, футболку на поле и пошел. И они на меня так все смотрят. Фу, даже полицейские притормозили, смотрят. Женщина даже пришла, сказала, а вы откуда? Вы не алё, вы на сансира ходите в футболке на поле. И потом я узнал, что могло бы быть со мной. Взглядов было очень много странных, но меня не тронули. Мне повезло, что это был обед. А, кстати, Попов опять забил за Эмполя. Уже 4 мяча, по-моему. И мяч такой забил красивый. Посмотрите, М-поли специя, М-поли отскочил. Ну, Попов забил, ну, просто шедевр. Очень тонкий игрок, очень тонкий. Но надо добавить в физухе. И сегодня будет. Э, так, металлист ЛНЗ Кубок Украины сегодня. Сегодня 17-я. Ну, классный матч будет. Будет битва. Посмотрим. Понятно, что металлист фаворит. Чернигов, Кривбас. Ну, я думаю, Кривбас выиграет. Левый берег. Там говорят, что Лупашка должны уводить. Вместо него кто-то придет. Левый, там вчера по носам обливал упашка Говорил о Великом Маркевиче. Цыганок. Да никто Маркевичу не купит таких игроков, как покупал этот. Ярославский. Пусть и расслабится. Со сборной Аргентины ему никого не купят. Левый берег, Виктория. Да, я думаю, левый берег. Полесья. Э, С какая-то. Я не знаю, что это за Полесья, С. Шахтар. Ну, Шахтар. Алекс... Но ну, это не Житомир, я так понимаю, Полесья. Александрия, Динамо. И, о, классный матч. Будет битва. Ну, я думаю, Динамо Киев выиграет у Александрии. Без вопросов. Уволили Бруну Уажа. Видите, у него фамилия Уажа. фамилия не кошерная. Его уволили и приходит Мауриня. Но для Трубина это плохо, потому что Мауриня приходит со своим самоваром. Он приводит своих игроков со своего агентства. И фиг его знает, что оно будет. Я не знаю, это, по-моему, не очень хорошо для, Тру... для, Не Трубина, а Горя Судакова. Ну, а так, в принципе, и все. Всем хорошего дня.